ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم. Суры из священного Корана над столицей республики зазвучали уже в 3 часу утра. Скоро в Галеевской мечети совершат праздничный намаз. К этому времени, по традиции, сюда пришел президент республики. Сегодня вместе с ним федеральный министр Ирек Файзуллин. Зал уже полон прихожан. Все готовы выслушать вагаз. Шушы мөбарәк көннәрдә шалган корбаннарыбызны, эшләгән игелекле гамәлләребезне Раббыбыз Аллаһы Таала киң рәхмәтләре илә үзе кабул итеп, үзенең шиксез рәхмәтенә, ризалыгына ирешергә насип итсә иде. Курбан-Байрам знаменует завершение паломничества к мусульманским святыням. Хадж совершает и муфтий Камиль Хазрат Самигуллин, поэтому сегодня проповедь произносит его первый заместитель. В прямом эфире нашего канала Ильфар Хазрат Хасанов передает поздравления Владимира Путина, зачитывает обращение к татарстанцам Рустама Минниханова. Дөнья мөселманнары бу ямле бәйрәм көннәрендә Олы мәрхәмәт буларак кешеләргә гөнаһлардан арыну һәм диндарлык юлларын күрсәткән ярлыкаучы Аллаһка сыгынып ихластан дуа кыла. И главное событие праздничного богослужения – Гаед намаз. На Курбан-Байрам он обладает особенной силой. Считается, в этот день Всевышний слышит просьбы каждого верующего. Аллаху акбар. Еще до восхода солнца молитвы зазвучали во всех мечетях города. В мечети Гайля многие верующие сначала оставляют пожертвования садака, затем присоединяются к проповеди. Все мусульмане стараются больше совершать ибадат, поклонение. Вагаз произносит и на татарском, и на русском языках, чтобы смысл проповеди был понятен всем прихожанам. Сюда, в Казань, на Курбан-Байрам приезжают из других регионов России и даже стран. Один из главных праздников мусульманской жизни, собственно, для нас, для всех. Самый большой у нас праздник тот татар. Этот праздник Всевышний, прощай все грехи. Мечеть Гайля в переводе «семья». И хотя сюда не принято приходить семьями, по традиции это делают мужчины, но все же большинство здесь семейные. Да и сам Курбан-Байрам тоже семейный праздник, поэтому после намаза сразу домой. Это семейный праздник, это наши деды, бабушки, то, что всю жизнь держали, и передаем также детям, нашим поколениям. Курбан-Байрам в переводе праздник жертвоприношения, и в этом главный смысл этого дня. Как и в прошлые годы, в Казани подготовлены 17 площадок для заклания животных. Либо на территории самой мечети, либо рядом. Мясо традиционно делится на 3 части. Треть себе и близким. Можно кушать барана на плов, и это очень вкусно. 2/3 мяса жертвенного животного раздадут нуждающимся. В этом прихожанам помогают волонтеры при мечетях. Курбан-Байрам продлится 3 дня, в течение которых в республике пройдут благотворительные акции, будет оказана помощь малоимущим семьям и сиротам. Рамиль Шайдуллин, Вадим Ларионов, ТНВ, Казань. Закажи рекламу на ТНВ. Телефон в Казани 5 705 100.